Зайди. Коля, вылезай. Мне надо спать. Это не те, которые мы здесь стреляли со всеми. ВВ. Не все в доме. Два ящика в куче стоит. В, ВВшник. Что там есть? Пизда вашему вертолету вместе с вами, ребята. А нам он и не нужен, это не наш. А в чем дело? Сейчас подвой бахнулась. Ну вот, и хорошо. Сработает. Мы тоже его сейчас взорвем. Так в чем проблема? Вы хотите нам помочь? Если работает. Эй, ты смотри, ты в зеленой зоне. Я записываю. Что? Записываю. Микс. Указдар. Подумаешь, кнопки на клавиатуре перепутал. А, типа косишь под дурака? MX Star. Перепутал. Какой кошмар. Подожди, подожди. Собираю вещи. Защищу. Не, связались. Как это в зеленой зоне? Ну да. Ну типа перепутал кнопки. Повезло ему все-таки. Вертолечку тоже повезло. Ребят, подержите еще. О чем вы говорите, ребят? Повезло, вертолечка повезло, вам капец вертолет. Ты нам возьми тоже оружие. Да, все, оружие. Я забираю. Оружие здесь мало. Ну так ты, куда нам тогда тебя-то, ё-ма? Две пушки. Конечно. Тебе. Давай, давай. Че сравнивать гопника с человеком обычным? Гопника, блядь, кто говорил-то, ё-ма? Ну я-то ж не в кепке. Что за фигня, блин, снова эту кнопку задел. Ты развяжи, если ты такой сильный. Или только можешь связывать и разговаривать. Так ты страшно, наверное, да? Выпустил. Это вы на вертушке? Да. А следите за ними, блин, алло. Да Коля с ними, я заправлялся. А что, в тачку кинуть его нельзя, не? Да можно. Ну так... Да не, смотри, он вылазит, он багающий, короче. Видишь, багающий. А еще и машину пытался угнать Багаюзу. Я кнопки перепутываю. Я завис. Что-то взяли заложника в зеленой зоне, да? У нас тут целый сервак кнопки перепутывает, я так смотрю. Так это вы ж перепутываете. Коля, ты куда едешь? Вот, они меня везут, не едут. В смысле? Мы поставили в машине. Позитив, мы идем в центр, выходи, шлепни их тут. А чё они тебе в наушники взяли? Слышишь? Ну подожди, подожди, сваливай. Здесь зона же стреляет. Так они его в наушники взяли. Ментяра, сука! Так, так пусть... Иди сюда, мам, помоги, они машину разбили. Гопоту эту задерживай, давай, блядь. Где они? Они меня взяли в заложник. Коля за спину, вот этого ублюдка задерживай, блядь. Коля, ты в наушниках? Да, да. За шо меня? Это вы меня взяли в заложник. Затаранить. Убей их. Я могу втараниться. Да зачем? Мне жалко, что ты в зеленой зоне. Где они, блядь, ебаная? Они меня взяли, хотели ограбить. Полицейский. Да шлепни, шлепни ты его. Гражданин, убирайте либо оружие за спину, оружие за спину. Вы полицейские, не видели, как они меня хотели похитить. Слышал, сколько? Чего вы бегаете мимо них? Гражданин, трое бегает. Слышишь, похитить, блядь. Конечно, похитить. Оружие либо в сумку. Короче, шинжи нажимай. Да, конечно, я сам себе наручники одел и поехал с вами, да? Вот. Прошлый раз эти пидорасы, блядь, у меня тачку, блядь, короче, что получается. Что там за чирикали? Что вы там чирикаете?
Вот бери его теперь и это, так, и задержи. Граждане, граждане, всё, тихо, что за самоуправство вообще? Слушай, коп, осторожно, кадет, в подельнике сейчас на вертолёте тебя прилетят, уберут. Они все вместе стоят. Ну да, мы с вами уже встречались, Амбрелла, кстати. Мы видели, какие вы не пугали. Руки за спину, руки за спину. Ты что, кому говоришь? Мне говоришь? Да, блядь. Да в наручниках. Да стой ты, гребаный коп. Сейчас все вот так вот сделаем, ищем. Вы отпустите, забирайте, он прилетит. Молодец, мяс. Да я что смотрел. Давай, я давай, они оба сюда. Иди сюда, быстро. Давай, вам привет от Umbrella, ребят. Падайте. Молодцы. Вот. Другой раз Umbrella затрогал. Сейчас деньги. Разбить. Я разобью, разобью. Возьми, тащи. Когда сейчас? Дождь с утра прохладно сегодня, как жестока судьба. Вчера был жив вроде, но вдруг ушел. Ушел туда, где нет возврата, где не помогут деньги. Грязь дороже злата, лопаты копают, топтают рабочие земли. Их тихие маты, плиты только внемлют. Звуки молотка и тот стук покрышки гроба, особенно внутри сведет с ума любого. Убого смотрится гроб, но закрыт как заварен. Походу плотник был силен, но так ты старин. Навален чернозем обратно, скрылись скорбящие, и мелкий дождик превратился в настоящий плач. Пройдет, останутся лишь кадры в альбоме, а пока только дождь и раскаты грома. Похоронный ритм не сделали постмортом, оставили в живых среди мертвых. Еще не вдова, но уже не жена в черном, отдается с горя на столе, гость стонет. Похоронный ритм не сделали постмортом, оставили в живых среди мертвых. Еще не вдова, но уже не жена в черном, отдается с горя на столе, гость стонет. Зачем просыпаться, когда надо спать в мире? Когда по тебе плачут, а ты во фраке стильном? Когда паспорт недействителен, наследие поделено? Когда закончилось твое кино на одного? Ты мочился в детстве, детство вернулось. Ударил крышку гроба, не шелохнулось. Крикнул, даже эхо не услышал, испуг окончательный. Часто задышал, у тебя в среднем 5 минут на безумие. Это я тот самый капец, день судный, бешеный стук сердца, на душе пекло. Пальцы трогают, ногти крышка срезала, Азраила нет еще. В наличии демона, удушение, боли, потуга премощи. Столько богов, кому позвать молитвы, но ступ не услышат люди над монолитом. Похоронный ритм не сделали постмортом, оставили в живых среди мертвых. Еще не вдова, но уже не жена в черном, отдается с горя на столе, гость стонет. Похоронный ритм не сделали постмортом, оставили в живых среди мертвых. Еще не вдова, но уже не жена в черном, отдается с горя на столе, гость стонет. Похоронный ритм не сделали постмортом, оставили в живых.